Вот эти зеркала заднего вида для дальнобойщиков имеют особое значение, потому что, первое, они по ним перестраиваются, они по ним ездят и паркуются. Вот это, допустим, нужно для того, чтобы видеть, когда ты паркуешься, там бордюрку или низкие машины, а вот это для общей обстановки. И очень часто они также загрязняются, и когда ты его протираешь, остаются отвратительные разводы, от которых ты прямо бесишься. И глаз не оставит ни одного развода, и будет оно блестеть. И удалить сильные загрязнения, которые, возможно, накопились в эффект долгой езды. Также он отлично удаляет всяких мошек, насекомых со стекол вашего автомобиля. Банально улучшает видимость, вам не надо вглядываться, щуриться. Просто топчик.